could be us. So back to what I was saying. Could be us. Всем привет, ребята! С вами опять же Миха Строитель. Сейчас мы будем разжигать костер. Для чего нужен костер? Для того, чтобы пожарить еду. Сосиски, стейки и все такое. Сначала мы раскладываем камни, чтобы угольки, когда дерево горит, они могут разлететься в стороны. А камни не дают им разлететься в сторону. Сначала мы берем сухое сено, сухую траву и кладем чуть-чуть самое сухое сено. Потом мы берем кору от березы, березовую кору, и рвем ее на куски. И потом кладем ее. Потом мы кладем маленькие палочки. Сначала маленькие, потом большие. Как домик. Так вот. Потом мы рвем картон. Спички детям не игрушки, так что будет поджигать костер папа. Костер надо будет потушить водой, песком или землей. Надо убедиться, что все угольки потухли, то можно будет потом уйти от костра. This could be us. So back to what I was saying.